Иван Суриков. «За окном скрипит береза», читает Павел Беседин. За окном скрипит береза, в комнате темно, от трескучего мороза в инее окно. За окном чу, песню кто-то весело поет, знать ему нужда, забота душу не гнетет. Пой же, друг, пока поется, жизнь пока светла, а как горе к ней привьется, все оденет мгла. Заскрипишь ты, как береза, под окном зимой, закипят на сердце слезы, смолкнет голос твой.